Всем привет, с вами Троян. Сегодня суббота, 23 ноября 2024 года. Информация по аккаунту воины фракции. 7,11 миллиона кунаев. Великий мастер, 28 место. Так, еще бонусными не проходили. Золотыми максимальным бонусом. Башня старшего ветра обычная. 23 круг. 171 этаж. Башня старшего ветра фатальный смертельный 13 круг. 200-е боссы. Попробуем пройти. Посмотрим, какой будет эпик. Испытание на всех троих было пройдено. На Смоука, если не ошибаюсь, было в среду. На Сектор в четверг, Сайрекс в пятницу. Так, по крипте. Предварительные итоги крипты были ранее, приобрели эпики. И сейчас копим просто сердца, чтобы приобрести барахло из крипты. Так, по кристаллам дракона лимит не выбран, но такое круглое число. Так, по сезону 16 этап 27. Это на сектора Трайберга. Ну, пройдем. Так, покажу дроп и пройдем башню. Так, скринов будет много. Так, падает Цукатаж, 14 этаж. Фаталки Ловец снов, 17 этаж. 25 душ, 19 этаж. 20 босс фаталки Старший бог Кенши. 40 босс фаталки Цукатаж. 60 боссы пронизывающие Мелина. 35 душ, 68 этаж. 15 душ, 69 этаж. Информация была, что МК1 Мелина появилась. Ну и была тут информация по увеличенному лимиту по кристаллам. До какого он там действует. Так. До 3 декабря. Ну, прилично, короче. Так что копим. Так. Охот за реликвиями, возвращаясь на Шао. 3 испытания было. 30 душ, 9 этаж обычки, 10 босс обычной башни шлем Шаукана выпадает. 15 душ, 12 этаж. Лунный свет, 16 этаж. 7 кристаллов, это этап 12 был. Испытания проходили на Смоука. Брал внешний мир. На рентгены, короче, снаряжение тут на рентгены. Это плюс шкалу сил еще дает. И Эрен Блэк тоже со шкалами сил. Все рентгенем. Одного выносим, второй против нас, но его тоже дамажим. Получаем награды. Первый уровень сложности прошли. Второй уровень сложности тем же отрядом. Тоже рентген 2, рентген 3. Получаем награды. 2 кристалла дракона за вторую башню. 3 кристалла дракона за третью башню. Четвертую башню проходим старшими богами. Тоже по максимуму тут шкалы силы. Инжастис тут дамажит. И Рейден Classic Movie добивает. 60 душ получаем. Также падает за то, что мы испытания проходим. Определенный уровень сложности вип-джоник нам выпадает. 15 этап боевого пропуска. Так, последняя башня. Тем же отрядом. Только Рейден Classic добавляется. В принципе, тоже быстро проходим. Получаем награды. Одно из испытаний было пройдено. И лимит был не выбран. Открываем набор за 150 душ. Получаем 9 кристалл дракона. Еще открываем. Еще 9 кристалл дракона. Еще открываем. Еще 9 кристалл дракона. Ну и все, лимит выбираем. Так, 30-й босс обычки Ловец снов выпадает. Лунный свет падает, 39 этаж. За рекламку падала такая награда. 55 душ, 72 этаж. 80-й босс фаталки Сукаташ выпадает. Бог крови Котль падает, 84 этаж. 75 душ, 86 этаж. Так, все еще болеем. Так, испытание проходим на сектора. Также первый уровень сложности. Тут у нас отряд. Тоже на рентгены. Проходим, получаем награды. Второй уровень сложности. Тем же отрядом. О, прошу прощения. Болезнь отступает.
Так, все, испытания прошли. Вторая башня, третья башня. Также на рентген. Собираем отряд. Получаем свои души. Тут Сабзира Кена нужен. Так, бруталка. Здесь френдшип. Здесь тоже френдшип. Ну, на автобитве они все, в принципе, проходят. Кен тут хорошо дамажил. Через первый СП получили награды. Испытание на сектор было пройдено. Получаем сразу кучу наград. Этап 22 там. Боевого пропуска. 50-й босс обычки. Повелитель душ Эррор Макро. 25 душ 53 этаж. Ловец снов 64 этаж. 70-й босс Ловец снов падает. 50 душ 109 этаж. Фаталки 120 босс. Фаталки Лунный свет. Снова набираем лимит. 39 из 90. Тут вообще кучу душ пришлось тратить. 15 кристаллов дракона. Снова тратим. Еще 15 кристаллов. Лимит так и не выбран. Так, 2 открываем набора. Все, лимит довыбираем. 25 душ падает 72 этаж. Это обычная 30 душ 75 этаж. 10 душ 78 этаж. Так, шлю шляпа разбойник падает 80 этаж. 90 босс обычки и дух Эррор Макро выпадает. Ловец снов падает 133 этаж. Фаталки 140 босс. Фаталки фокус со шляпой Кунглау падает. Так, за рекламку падает ключик и души. Терминатору прокачал второй СП, 1500. Раз, остался Джоник, но это как-нибудь прокачается после. Кроме Джоника у термы все подвиги на 8%. 110 боссы обычки вдоводел падает. Лунный свет 116 этаж, 35 душ 119 этаж. 160 боссы фаталки змеиной кожи падает. 60 душ 161 этаж. Проходим испытания на Сайрокса. Единоборцы нужны были, беру трухлю, но я потом снарягу поменяю. И отряд даже вроде как. Проходим, потом, да, беру на рентгены, чтобы быстрее было, потому что долго проходили трилю. Так, проходим. Вторая башня, третий уровень сложности. Также 3 кристалла дракона. Тут отряд 2 термов беру, тоже на рентгены. Кенши, мастер баланса. Тут рентген будет, у этого тоже будет рентген. Ну, этот с бруталкой. И луны. Так, рентген 1, рентген 2. Получаем души, ну и доходим до боссов. Ну, тут уже нужен Такеда и кто нужен? И Лю. Ну, тоже на рентген берем. Это с рентгеном, это с рентгеном. Ну, Такеда по максимуму с выхода, чтобы дамажил. Проходим. Тут все просто. Тут один босс у нас, не по 2. Испытания были пройдены. Набираем лимиты. Опять тратим кучу душ. 15 кристаллов. Так, еще открываем. 3. 8 кристаллов. Все, лимит выбираем. 35 душ. 122 этаж. 130 боссы обычки классик Соня выпадает. 15 душ, 133 этаж, 30 душ, 174 этаж фаталки, 180 босс фаталки Деника, Китана выпадает. Сони Блейд, оперативный сотрудник, 192 этаж фаталки, 70 душ, 193 этаж фаталки. За рекламку падали такие награды. Так, это была крипта. Ну, по крипте дроп средние эпики так и не падают. Ну, молот гнева не считаем. Так, тут у нас выпали такие награды с боевого пропуска, этап 27 уже. 150 боссы и обычки Ловец снов. Сукатаж падает 160 этаж. Сукатаж падает 167 этаж. 170 босс и Мстительный шинок. Это обычка. Все. Ну, обычно тоже скоро завершим. Так, таланты. Стойка льва, точность максимум. Метка смерти, чуть остальные проходные. А еще максимум этот искусство цунами, всем урон. Защиты ничего нет. Поддержка стойка всадника. Это на заряд силы.
Закаленный организм, шанс характера, собранный заряд силы активного героя. Попробуем через ливень. Камео у нас Raiden Classic Movie еще будет истощать, но от рентгена... Ой, вернее, рассеивание будет, а рентген они все равно похитят. Это на заряд, на истощение, вернее. А нет, не похитят. Рассеивание, вернее, похитят они, да? Зачем мне тогда Рейдена ставить? Давайте Шаукана поставим. Может, оглушение хоть будет. Короче, ну считай, похитят, понятно, и оглушение. Так, увечье будет. Будут дракончики от нунчак. Кресло это криты. Шляп срезаем силу. Каменные волны, блокбрейкер отряда. Так. Рейн доводил бонус к урону. Ну, удачу, скорее всего, похитит. Кожа это антихил, бонус здоровью. Лунный свет, блокбрейкер на СП. 20% вероятности не блокирования всех спецприемов. Урон от входящих СП снижен на X и бонус к урону к здоровью. Ну, плащ Аргуса, чтобы ливень был у Рейна. Ливень отряда, чтобы чаще срабатывал. Кинжал духов, бонус к урону, вампиризм. Туз рука и пробой щита, этот хил на скамейке запасных, бонус к здоровью. Церемониал похищаем, положительные эффекты, бонус к урону к здоровью. Медвежий клык, криты, вампиризм, бонус к урону. Ну, тут у Рейдена максимум снаряга, надеюсь, получится. Так, у нас тут песчаная буря, только всяких сглазов нет, дурацких модификаторов. У этого церемониалка, значит, у Фуджина церемониалка и у Рейдена, плюс слепота от костюма модника. Попытки есть, посмотрим. За одну вряд ли, наверное, пройдем. Но будем стараться. Так, щит от шляп, скорее всего, похитит, да, этот Фуджин. Да, конечно. Ну, главное, привяжем. Так, ливень отряда есть. Не отпускает, прям по максимуму дамажит. Сейчас уже второй раз пролетел, ладно. Песчаная буря. Чуть-чуть не хватило набрать, да? И у нас, нет, ливень еще не кончился. Фуджин молодец, нам все заблочил. Мы ничего не можем сделать. Хотя бы Фуджина вынесем сейчас. Давайте первый. На Шаукан нажимал. В итоге отрентгенил, короче. Ну, искусственный интеллект тут приоритет, как всегда, понятно. Давай, оглушаю. Тут же кровоток от этого дурацкого песка. Поэтому здоровье уходит. Рейн так быстро здоровье потерял. Ну, опять, как же без люта у нас? Ой, обжигающий меч с призрака сработало. Я на смену нажал, но тут Рейден нас перебивает. Ну, наверное, можно было с одной пройти, если правильно не потеряли. Лю, если бы не зарентгенил. Ладно. Церемониалку у тебя, да? Тогда Рейна первым сейчас сразу ставим.
Чтобы он щит не похищал, потому что щитом придется опять там возиться. Это что за микростан был, Рейн? Так, дорогие подписчики, зрители, прошли очередной круг этой башни. Посмотрим, какой будет эпик. Так, туз в рукаве. Церемониал, походу, не будет падать. Туз в рукаве тоже имба. Если не ошибаюсь, на X вроде. Фатальный урон, неуязвимость, да. Но Эрон может быть жетон не ставить. Туз, когда будет X. О, терм еще выпал. Ну, скоро на X будет. Значит, у меня защитник. Защитник слабже, у меня карточки накопятся, я его докачаю тоже. Ну все, значит, скоро терминатор будет на X. Такие награды. Наградам рад. Награды классные. Так, что там по кристаллам лимит? А, нет, терм-то у нас этот. Терм же на слияние пошел. Да, это потом пройдем, сейчас посмотрим. Такое было прохождение башни, итоги. На этом все. С вами был Троян. Всем большое спасибо, кто меня смотрел. За поддержку, за лайк, за комментарий. Всем удачи и всем пока.